Вы же из Москвы? Я не из Москвы. Удив... Удивительно, потому что как не встречу девушку в чат рулетки, все из Москвы. Вот такое впечатление, что вот взяли все и переехали в Москву. Работать, работать, работать. Mm. Как три сестры. Как вы думаете, откуда я, если не из Москвы? Ну, наверное, вы моя землячка из Белгорода. Может быть, из Краснодара или из Ростова на дону ну, Краснодарский край почти угадали. Ну, потому я что говор у вас да. похож на мой, такой южный, мягкий. И вы тоже, и вы тоже, и, и вы тоже обратили внимание на, на мое нарочитое Москва. Ну, просто так сказали, я решила сказать так же, как и вы. Ну, поэтому я... Нужно брать пример. Главное брать хороший пример. Ну, это же неплохой пример. Совершенно сапоги, как у нас говорят. Вы, кстати, совершеннолетняя? Да. А то, с вами лясы точу, а потом в тюрьме окажусь. Представляете, как неудобно выйдет. Что делаете? Ничего, ничего. Это опять-таки сленг наш белгородский. я не знаю, ваш сленг белгородский, к сожалению. А у вас не говорят на Кубани лясы точу? Нет, я вообще человек из интеллигентной семьи. Я разговариваю только на умном языке. Давайте попробуем. Может быть, вы меня чему-то научите. Младшие тоже иногда мож могут научить старших, ведь это же не зазор научиться, правда, в любом возрасте. Вы же как человек из интеллигентной mm -hmm. семьи, наверное, это понимаете? Mm -hmm. Согласны со мной? Да, я просто не знаю, о чем с вами разговаривать. Ну, давайте поговорим ситуации. о происхождении слова интеллигентность. Что-то, ну, что-то, что ну давайте предположим, откуда э, происходит это слово с этимологию происхождения слова, этимологию слова интеллигентность, давайте обсудим. Ну, не знаю, французский, наверное а я думал от нашего исконного телега, английская ин, русская телега, ин телега, ну в телеге. Мы все... или ну, тут... английский, я не знаю. The intelligence. А что значит по-английски intelligence? Service. То же самое, что и по-русски. Ничего подобного. А знаете, как а, называли <coughs> граждан в Риме, древнем, в Греции, древнем, что обозначало слово интеллигентность? Не знаю. А его, наверное, не было. Я так подозреваю. А мне просто скучно, неинтересно, поэтому я пошла. Ну иди. До свидания. Прощай. Одно лицо. Хороший голос, хороший. Вам бы на базаре семечками торговать. Но, кстати, да, вам <къем> уже пора. Пора, мне уже пора. Пора, понимаешь, брат, пора туда, где за солнцем сияет гора. Или как там? Да. <с <с Правильно? Здорово, солдатик. А, сержант, прости, господи, вот это аж бес меня попутал, не увидел. Здорово, старший сержант. Здравствуйте, здравствуйте. Где службу ратную несешь? Город Новосибирск. А, ты на срочке, да? Ты, я смотрю, в коптерочке засел. Почему нет? А? Почему? Контрактник. Контрактник, да? Контрактник. А что к нам Конечно. не хочешь? Так сказать, на ленточку хотя бы. Куда? Город-герой Белгород. Вот Новосибирск не город-герой, а ты, так сказать, к нам. Город-герой. Глядишь, и сам героем станешь. Ну как? Куда направят, куда поеду. Эх ты ж. Это же не от меня. Можно же проявить инициативу. Ну что ты? Ты да не в курсе, сержант. Инициатива всегда имеет инициатор. Это немножко так. Это немножко так, и с этим ничего не поделаешь. Но Родину уже все равно надо защищать. Что ж ты отсиживаешься по телам то Ты же не ПВОшник, небось. А кто сказал, что это? Ты, ты же не ПВОшник, небось. Я не поводщик, ни в коем случае. Ну вот, видишь. А что тебе в тылу делать? Это зараза. Пока я не в тылу. Новосибирск не в тылу, что ли? линия фронта, да? Нет, причем тут мой родной город и там, где я служу. Я да ж ты же сказал, что я... ты в Новосибирске службу Я же спросил: где ты службу рад, но Ты Новосибир... говоришь, Новосибирск. Я сам Новосибирск. Я тебя спросил. Я сержант, ну что ты путаешь? Вот это вот. Я же тебя спросил, где ты службу ратную несешь? А ты смылся, козел. Тут так не обращаются. Здорово, солдатики. Добрый день. Где... Ух ты, ни хрена себе, у... у тебя микрофончик какой, а? Что, плохой? Да нет, звук просто шикарный. Где службу ратную несешь? Да. Не могу сказать. А, а телефон, что у тебя за телефон, что звук такой шикарный? Не знаю, Хонор. В смысле, ты не знаешь, какой у тебя телефон-то, что издеваешься, что ли? Да нет, он типа на, на другом движке, не на своем. А это какие-то вот эти вот китайские э -э, адаптации, да? Да, типа того. Ну, микрофон хороший, камера вшивая, знаешь, такое впечатление, что с видом на море. Да нет, а -а -а. даже нет, с видом на внутренний дворик. Камера. Нет. Вы срочники или контрактники? Срочники. Вот сейчас домой уже. А контрактик подписать? Да зачем? Ну как дома зачем? Лучше. Родину за... Дома, конечно, лучше. Но дома же может и не быть проклятущая НАТО, может и дома поразрушать же ну, там есть люди специализированные уже. Поэтому так вы же специализированные люди, парни. Вы что? Вы про прошли срочку, подготовку необходимую? А у меня людей не хватает. А нет, тут, нет, смотрю, нет, такие нет. орлы серьезные. А тут серьезные орлы. Давайте к нам. Я из Белгорода. А, ну, мы тоже там были. Где? В Белгороде были? Не вижу, что у тебя написано. Да. Не вижу, что у тебя написано. Что? Что написано, не вижу. Где? Ну что тут дурачка включаешь? Нет, где написано? У тебя написано на шевроне. А, на, на шевроне? Полк? Так вы где-то сейчас за ленточкой или что? Не, не, не. Не? На нашей территории? Не. Да. Да нет, раньше в Белгороде служили в учебке. А, ну понятно. А вас, а, а вас потом перебросили куда-то вглубь, вглубь страны? Да, в Питер. Как-то слишком все зелено для Питера у тебя за спиной. Да нормально. Что ты мне чухаешь, солдатик? М? Что ты мне чухаешь, солдатик? В каком смысле? Ну врешь. Да нет. А ну покажи вокруг местность, его локацию, так сказать. Привязочку, привязочку к местности дай. Ну как? Ну не знаю, какой-нибудь знак дорожный. Ну какой это Питер? Ну так в Питере... Мы... Знак дорожный где-нибудь есть? есть там? Э -э указание населенного пункта. Нет. Ну как это нет? Везде же стоят знаки. Мы же не в лесу живем. Ну я вот могу сказать, Питер. Питерская область, вот, ну как Ленинградская. Ленинградская, я тебя понял. Ну ладно, так давай к нам назад в Белгород. Тем более, что опыт уже имеешь, так сказать, должность. Может получишь да, инструкторскую должность. Ну чего нет? Надо же готовить да, пацанов нет. за ленточку. У тебя какая специальность, да, Военная. Нет. Специальность? Ну, военная специальность. Водитель. Да. Водитель-оператор. Водитель-оператор чего? БТР, БМП? У ГЗС. У ГЗС это разминка. Газозарядная Ромини? станция. А, газозарядная станция. Не понял тебя. Ну, это тоже нужное дело, нужное дело. Опять-таки мобильные крематории у, у нас обслуживать некому. Никто не хочет этой грязной работой заниматься. Ну... Думаете, я хочу. Ну, работа денежная, а кто-то же должен говно, так сказать, выносить за верховным главнокомандующим. Нашему царю показали фигу. Помнишь, как потом в той, так сказать, притче? Нашему царю показали фигу. Умрем все за него, как один. Не, я, я уже все. У меня уже есть планы свои, которые я хочу дальше выстраивать. А родом-то. Ну, ты же понимаешь, что не, не сегодня, не сегодня, завтра этот э, товарищ объявит мобилизацию, и планы все пойдут по одному месту. Ну, что теперь? Ну, что? если надо будет, то, ну, придется идти. Ну, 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 а как ты будешь определять? Ты будешь определять надо, или я, или он? Нет, зачем? Как главнокомандующий решит? Так, а кому надо? Главнокомандующему? Нет, зачем стране? В стране. Ну вот и я думаю, что на нас не зря же вот это вот НАТО напало, правда? У тебя же в Питере каждый ну, да. день бомбят. Нет. Как нет? У тебя же до границы с НАТО меньше Но. 200 километров. Как это они не бомбят? Там Но, же Финляндия... Нет, тихо Финля... Тихо. Финля... Финляндия под носом. Натовская страна. Ну да. Ну. И что, не бомбят? Что врут нам по телевизору, да? Ну, а да. то я слышал, что НАТО напало, вот, а мы да. с ней воюем. Ну, пускай нападает, у нас все тихо, все спокойно, угу. все хорошо. Ну тогда возникает другой вопрос: а зачем же эта война и кому она нужна? Вот я же даже Тихами заговорил. Государство. Ну на нас кто-то напал? Нет, не напали. Значит, мы оккупанты? Не знаю. Гитлеровцы, значит. А, путлеровцы мы. Мы с тобой путлеровцы. Вот отвечать придется солдатик нам за это. Придется нам с тобой за это отвечать. Ну, и тебе, а... и мне. А... Ну я-то ладно, а... я старый. А вот тебе. А тебе придется. Ну ладно. Ничего страшного. Ладно, а зов... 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 зовут. Зовут-то тебя как, солдатик. Да, это уже не важно. Все, я пошел. Ну иди, иди. В могилку иди. Давно.